Русская православная или личная церковь Владимира Путина? Благодарю вас сердечно. Спасибо большое. Общность взглядов или рыночное отношение баш на баш? Помолимся, мои дорогие, о президенте нашем. Духовные ценности или поддержка имперских аппетитов руководителя России? Осознание принадлежности к единому народу так важно, чтобы избежать всяких военных потрясений. Истинные религия и вера или служба кремлевскому тирану? Владимир Владимирович помнит обо всех и, конечно, придает очень большое значение состоянию вооруженных сил. Руководство Русской Православной Церкви, да и сама РПЦ стали адептами захватнической войны против Украины и помощниками в вербовке новых солдат. Отсутствие жертвенности в отношении исполнения своего долга является тяжким грехом. Почему Русская Православная Церковь оправдывает массовые убийства и посягательства на чужие территории и врет о войне в Украине, смотрите в специальном репортаже «Религия вражды и ненависти. Как РПЦ стала департаментом военной пропаганды РФ». Не дай Бог, чтобы злые силы, которые всегда боролись с единством Руси и русской церкви, одержали верх. Не дай Бог, чтобы между Россией и Украиной пролегла страшная черта, обогренная кровью братьев. Если кто-то, движимый чувством долга, погибает, то он, несомненно, смывает все грехи. Церковь должна быть мобилизована, чтобы творить молитву за наших властей. Кто были такие патриархи? Рядом с царем всегда сидели царь и патриарх. Вы выбрали для себя путь духовного, нравственного служения. Мы сознаем, что живем в счастливой стране. Война и церковь. Циничное вторжение и массовые убийства и идеалы гуманизма и духовности. Понятия, казалось бы, несопоставимые, но в России идут нога в ногу. Ведь Русская Православная Церковь давно превратилась в департамент военной пропаганды, а после полномасштабного вторжения в Украину стала верным пособником власти в оправдании ее кровавой войны и инструментом для одурманивания десятков тысяч прихожан. Предпринимаются опасные попытки ослабить наше Отечество. Русская Православная Церковь – самая многочисленная православная церковь мира по количеству прихожан и одна из самых влиятельных. Она якобы отделена от государства, но на самом деле РПЦ тесно сплелась с ним. В проповедях главы церкви наряду с библейскими заветами кремлевские нарративы. Осознание принадлежности к единому народу так важно, чтобы избежать всяких военных потрясений на пространствах Святой Руси. Мы молимся, чтобы иметь силу и мудрость, противостоять искушениям, соблазнам и провокациям, направленным на то, чтобы единый народ столкнуть в очередной братоубийственной войне. О том, что РПЦ – церковь особенная, так же, как и государство Россия, звучит почти на каждой проповеди. Мы идем своим особым путем. Мы никого не копируем, мы никому не подражаем. Это повлечет за собой отказ от нашей собственной подлинности. А едва ли не главная добродетель, которую воспевает и воспитывает в своей пастве Русская Православная Церковь – жертвенность ради Отечества. Православный верующий человек – это самый преданный Родине человек. Измена Родины или отсутствие жертвенности в отношении исполнения своего долга является тяжким грехом. Пламенные речи предстоятеля РПЦ патриарха Кирилла о страданиях, непростой судьбе российского народа и о смирении искусно переплетены с отсылками к прошлому. Пастве напоминают о победах и дедах, которые воевали, о подвигах полководцев и всячески призывают не посрамить Российскую Федерацию нынче и, конечно же, в будущем. Нужно быть достойными того времени, в котором мы живем. Оно несет в себе новые вызовы и новые задачи. И сегодня
сегодня мы молились за Отечество наше, чтобы каждое последующее поколение граждан России, сознавая свою сопричастность с великой историей, подхватят эту духовную эстафету и сохранят Отечество от врагов внешних и внутренних. Патриарх Кирилл уже 15-й год возглавляет Русскую Православную Церковь. Почти в каждой проповеди взывает к патриотическим чувствам своих прихожан. Мы все в ответе за нашу страну. Вуалируя этим свою личную преданность лидеру России. Руководство Московской Патриархии, оно поставило своей главной целью это служение правящему режиму Российской Федерации. Естественно, здесь уже не идет речь о каком-то служении Богу, евангельских принципах. То есть об этом они могут говорить только лишь ради прикрытия. Патриарх Кирилл фактически взял на себя роль такого провайдера, контактера с небесными силами, помимо того, что он, видимо, обещал Путину помощь всех небесных сил, какие только можно, в защите его власти, в реализации его маниакальной, неадекватной мести Украине. Мне очень сложно понять, почему Путин этому человеку верит. Вот эта вся имитация бурной деятельности, она происходит. А деятельность действительно бурная. Патриарх Кирилл с первых дней своей архиерейской службы налаживал контакты и с паствой, Вера православная никогда не исчезнет из жизни нашего народа. и с власть имущими, восхваляя руководство державы, 90-е годы вошли в историю под совершенно ясным, как теперь говорят, брендом. Лихие годы. Это полный идейный хаос. Огромную роль в исправлении этой кривизны нашей истории сыграли лично вы, Владимир Владимирович. подавая идеи, Чтобы солдат поднялся в атаку, никакой зарплатой вы его не мотивируете. Только чувство долга. А чувство долга – это нравственное понятие. И одновременно идейное понятие. прививая прихожанам те самые нравственные и идейные понятия, Пусть Господь сохраняет нашу Россию, несмотря на то, что врагов и противников у нее не становится меньше. и все больше сращивая РПЦ с госмашиной. Пусть Господь помогает вам в ваших трудах на благо Отечества и на благо каждого человека, который живет на этих наших замечательных русских просторах. Его проповеди, вот они, кроме каких-то там коннотаций чисто религиозных, в себе содержат и коннотации конкретные политические. В 2014-м патриарх Кирилл следом за Владимиром Путиным осуждает украинский Майдан и революцию достоинства, поддерживает оккупацию Крыма и Донбасса, а после полномасштабного вторжения в 2022 году перенимает риторику российского президента и говорит об особой миссии России в так называемой специальной военной операции о защите Родины. Не исключено, что епископ мог быть и одним из идеологов войны против Украины. Возродить нашу историческую Русь, по формуле, которую он любил повторять: Украина, Россия, Беларусь – это есть Святая Русь. Вот это могло быть. А вот выбор средств военных, то есть скорее он всегда предлагал свои услуги, своей структуры, своей конторы в этом вопросе. Понимаете, не в его интересах обращаться к танкам, потому что это не его ведомство, и тогда, что называется, финансирование пройдет мимо него. Но на своей стезе Кирилл неумолим. И с первых дней кровавой войны, пока российская армия бомбит и захватывает украинские города, убивает мирных жителей, патриарх убаюкивает прихожан проповедями о нежелании братоубийственной войны. Не дай Бог, чтобы между Русь, Россией и Украиной пролегла страшная черта, обогренная кровью братьев. В марте 22 года он говорил о том, что эта война имеет метафизическое измерение, и что Россия, воюя и участвуя в этой войне и вызвав эту войну, выполняет на самом деле миссию сверху от Бога, чтобы спасти мир от самого себя, от развращения, от нарушения так называемых традиционных ценностей. Каждая эта ценность, так называемая, она нарушается российскими вояками. Они говорят о необходимости сохранения семьи против якобы антисемейной пропаганды на Западе.
Но не столько семей украинских. Миллионы семей разделили между собой. Сколько семей они уничтожили, иногда физически, просто убивали семьи. Не можем не скорбеть сегодня также и о том, что происходит на братской Украине. Когда была освобождена Киевщина, миру открылись результаты этих пыток, убийств, изнасилований, совершенно изощренных. В этот же день патриарх Кирилл дарит начальнику Росгвардии икону Богородицы и благословляет, так сказать, дальше убивать украинцев, среди которых на тот момент была и его паства. Для оправдания развязанной Россией войны во время богослужений в ход идут подмена понятий, откровенное вранье, внушение, манипуляции. Даже христианские заповеди, Ветхий и Новый Заветы трактуются так, чтобы оправдать войну и сыграть на патриотических чувствах прихожан. А цель одна – помочь властям призвать на фронт как можно больше людей. Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. А потому идите смело исполнять свой воинский долг. И помните, что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его царстве. Вырываются из контекста какие-то слова из Нового Завета. Нет высшей любви, как положить душу свою за други своя. Почему-то это считается, что нужно погибнуть в войне. Очень узкий смысл. Та же фраза «блаженные миротворцы». Но если назвать войну против Украины миротворческой операцией, то, как бы вы понимаете, да, все очень просто ложится в канву Писания. Тут такой конвейер, как говорится, вот смены смысла. В РПЦ благословляют российских военных на убийство жителей соседнего государства. Хотел бы каждого из вас благословить иконой Воскресения Христова, а на обратной стороне написано, что это благословение патриарха. Вы элита наших вооруженных сил. Я хотел бы призвать на вас благословение Божие, чтобы вы всегда не сомневались в правильности выбранного вами пути. Это прежде всего противоречит самой главной заповеди «Не убий». Российское правительство, государство, российское общество, российская церковь нарушают эту заповедь. «Не возжелай жену ближнего своего». Это тоже библейская заповедь Моисея, которую нарушают российские военные, когда приходят сюда, насилуют женщин, детей и стариков. Каждая библейская заповедь из 10 ее нарушает Россия с благословения РПЦ на всех уровнях, от патриарха и заканчивая простыми священниками. Своих прихожан патриарх тоже призывает на войну. Мол, за Россию должны бороться все. В рядах бойцов уже даже священнослужители. Нужна мобилизация всех, воинства, политических сил. Ну и, конечно, церковь должна быть мобилизована, в первую очередь для того, чтобы творить молитву за наших властей и воинства, но также за то, чтобы быть там, на переднем крае. 5 таких священников погибло. Они пошли в атаку без оружия и были убиты. Формально священники не могут идти в войска в качестве комбатантов, то есть брать в руки оружие и, соответственно, воевать. Ну, были случаи, что священник реально воевал. Это настоятель Свято-Иннокентиевского храма в Братске. И когда он приехал домой, местный митрополит не нашел никаких нарушений, в общем-то, канонических, чтобы его отставить от служения, каким-то образом там лишить сана. И для них это нормально. Свернули со стези духовной на военную уже немало слуг Божьих. В большинстве епархий Московского патриархата в России даже среди духовенства проводятся учения с применением оружия. Уже давно, не 1 год проводилось, поэтому как бы теперь они эти свои навыки применяют. Причем они сами этого не скрывают и свидетельствуют об этом. В зону боевых действий духовники едут не только как капелланы. Я был откомандирован в зону боевых действий. Направление у нас было Луганская, Белогоровка. Дали мне автомат и посадили меня в окоп. На линии фронта выполняют роль пропагандистов и мотиваторов. Молимся за победу русского оружия. В молящемся подразделении нету потерь. Господь, наш генерал, Господь нам принесет и победу,
и личный состав наш сбережет. А особо отличившиеся священнослужители даже получают государственные премии. Путин посмертно наградил званием Героя Московского Попа, который призывал российских женщин больше рожать, чтобы потом отправлять детей на войну. Если дама, исполняя эту заповедь Божию, плодитесь и размножайтесь, то, очевидно, ребеночек у нее будет не один. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться. И куда же без обрядов? Освещение ракет, пусковых шахт и истребителей перед боевыми миссиями. Без молитвы шашку не обнажать, ружья не заряжать. Пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». И потом И освящение оружия любого, начиная там с пистолетов, автоматов, это язычество. Почему-то считается, что если там побрызгать святой водой, помолиться, значит, это оружие будет что? Лучше стрелять, меньше стрелять, защищать владельца от какой-то случайной смерти. То есть мне непонятно, зачем это делать. Тем более, если речь идет о каких-то там ракетных комплексах массового поражения. Освещают и орудия убийства, и целые военные части. В вертолет поместили 100 литров воды, хвастались даже. И потом эту воду они разливали, так сказать, по территории своей области, включая военные части. И это было представлено в российских СМИ как такой акт благословения церковью тех усилий, которые Россия имеет против Украины. А по штабам и расположениям возят иконы. Копию Спаса Нерукотворного, созданного на деньги Владимира Путина для храма Вооруженных сил РФ, передали военным от российского президента. Данная икона является одной из главных святынь Вооруженных сил Российской Федерации. Передана бойцам специальной военной операции, чтобы Божья помощь, Божье благословение всегда было с нами, чтобы победа была одержана. Молимся о богохранимой стране нашей, президенте и верховно-главнокомандующем Владимире Владимировиче Путине. А вот инакомыслие в РПЦ тотально пресекают. Всех, кто не поддерживает декларируемые патриархом сакральные взгляды и ценности, жестко репрессируют. В Русской Православной Церкви буквально зачищают ряды священнослужителей от противников войны против Украины. Изгнанием из церкви и лишением сана дело не ограничивается. На тех, кто так или иначе осудил кровавую имперскую войну, да и вообще назвал войну войной, пишут доносы, возбуждают дела о дискредитации российской армии и об оправдании экстремизма. Это иеромонах Иоанн Курмаяров. Суд Санкт-Петербурга осудил его на 3 года колонии за критику позиции РПЦ и слов Владимира Путина по поводу войны против Украины. Такой фейк самый интересный, путинский. Они сдохнут, а мы станем мучениками и будем в раю. А тот, кто развязал агрессию, не будет он в раю. Вот как хоть упирайся. Вот с мусульманской точки зрения, да, наверное, будет. Потому что там джихад, священная война за веру. Все, кто хочет оказаться в раю, надо менять религию, надо уходить в ислам. Изгоняют из Русской Православной Церкви за сомнения в необходимости боевых действий, за призывы к прекращению огня, за молитвы о мире вместо молитв о победе Российской Федерации и даже за упоминание заповеди «Не убий» в призывах к вооруженным силам России. Это во многом зависит от личности епископа. А хочет ли он сам разобраться с этим священником, или же ему важно, чтобы перед Москвой у него не было проблем. Епископ, скажем так, имитировал какую-то разборку, чтобы от Москвы как бы вот отчитаться, ладно, вот все мы сделали, как вы хотели, вот, обещал исправиться. Есть деятели на всех уровнях РПЦ, которые против этой войны и, по крайней мере, пассивно поддерживают Украину, но не делают, к сожалению, никаких активных действий для того, чтобы что-то изменить внутри РПЦ. Прихожане попадают под ту же гребенку, усомнившиеся в том, что циничная война, жажда чужих территорий и массовые убийства созвучны с христианскими ценностями, могут быть отлучены от прихода. Тут какие-то ножницы возникли между твоим российским патриотизмом, в результате которого ты должен оправдывать абсолютно безумство, которые проводит Путин, Кремль. Это очень сложно для человека, потому что христианское учение его настраивает совершенно на иное мировосприятие,
А политика заставляет на мир смотреть не с точки зрения христианства, а с точки зрения эгоистических интересов данной державы, империалистической и захватнической по своей сути. Эффективные методы выявления инакомыслящих и наказания неверных верховному русскому епископу хорошо знакомы со времен работы в Комитете госбезопасности. В МИРу Владимир Гундяев, в советских спецслужбах агент Михайлов, для паствы Кирилл, патриарх Московский и всея Руси. Если что-то и удается совершить и мне недостойному на пути моего патриаршего служения, все это я отношу к величайшей божественной милости, которая излита на меня и изливается. В начале 90-х годов в Верховном Совете Российской Федерации была комиссия, которую возглавлял протоиерей Глеб Якунин, которая смогла после поражения ГКЧП временно получить доступ в засекреченные архивы КГБ, и он тогда обнародовал ряд документов, по которым вот Кирилл Гундяев проходил как штатный агент Комитета государственной безопасности. Этот человек и сегодня продолжает такую же линию. За годы службы верой и правдой Отечеству патриарх Кирилл оброс связями с высшим военно-политическим руководством страны и стал одним из самых эффективных проповедников политики Путина и идеологии русского мира. Главное – это как на тебя реагируют чиновники в государственной иерархии. Они тебя считают генерал-майором или генерал-фельдмаршалом. Он по статусу, даже в официальном государственном протоколе, он там где-то четвертое лицо в государстве. После президента, главы правительства и глав двух палат парламента. За усердие в оправдании военных преступлений российской армии и прислуживание власти Кирилл имеет колоссальные преференции. И даже путешествует за государственный счет, летая по стране и за границу на самолетах специального летного отряда «Россия», предназначенных для первых лиц Российской Федерации. Учитывая, что он обеспечен круглосуточной охраной Федеральной службы охраны Российской Федерации, которая, как известно, обеспечивает также охрану президента Российской Федерации, то мы можем на основании этого делать выводы, что он занимает какой-то очень высокий пост или звание вот в этой системе. Да и в монашеской скромности российский патриарх не живет. В Геленджике, рядом с дворцом Путина, одна из обнаруженных журналистами дач Кирилла. Соседи – олигархи-миллиардеры Олег Дерипаска, Геннадий Тимченко и Аркадий Ротенберг. Покой и имущество предстоятеля РПЦ блюдут сотрудники Федеральной службы охраны. Кирилл – это один из самых богатых людей в России. Это официально долларовый миллиардер. В свое время у него даже была кличка «Табачный митрополит» или «Водочный митрополит», потому что они много лет ввозили в Россию табачные и алкогольные изделия без проплаты необходимых налогов. У него есть и яхты, которым позавидуют даже долларовые миллионеры. И есть очень много официальных дач и неофициальных дач. То есть это человек, который любит комфорт и любит лакшери стиль жизни. За свой высокий статус и щедрые дары Кирилл делает власти роскошные алаверды. После решения Владимира Путина о передаче РПЦ иконы Троица Андрея Рублева из Третьяковской галереи в церкви решили канонизировать Александра Суворова, любимца российского президента, полководца, который проливал кровь тысяч российских солдат и офицеров, заставляя их воевать на чужих землях. На нем пантеон святых, похоже, не закончится. 30 лет активно развивается культ почитания таких одиозных исторических личностей, как Иван Грозный, Суворов, маршал Жуков и даже Сталин. Что будто бы он тайно был православный, что он пытался возродить православие. Там полностью искажается история, и забывается, что именно Сталин был не просто тираном и диктатором, а тем, кто несет прямую ответственность за уничтожение
тысяч православных священников, сотен православных архиереев, десятков тысяч, сотен тысяч православных верующих, уничтожение монастырей. У этого человека не только руки в крови, но и он весь выше головы. И вот этого человека пытаться оправдать и преподнести как какого-то православного деятеля, благодетеля православия. Сам Кирилл успешно и беспрепятственно наращивает свое личное влияние и вес уже в светском обществе. Встречается с президентами, министрами и послами других государств. Колесит по регионам России, встречается с властями и все чаще с военными. Я встречался с верховным главнокомандующим Владимиром Владимировичем Путиным. Он сказал: прошу передать всем военнослужащим, морякам нашим, мое приветствие и благодарность. Такое тотальное подыгрывание властям и ассимиляция с госаппаратом уже заложили опасные тенденции и для самой РПЦ, и для Кремля, которому служит Кирилл и его церковь. В Библии теократия – это власть пророков. Патриарх Кирилл таковым считает именно себя. Источником власти является Бог, а от Бога говорит патриарх. И, соответственно, именно патриарх оказывается, по сути говоря, единственным легитимным носителем власти в России. То есть это претензия на светскую власть в обществе. С точки зрения Путина, я думаю, что такого рода союзникам стоит быть поосторожнее, потому что он способен на очень самостоятельные действия при случае. Вот, и амбиции, пусть там какие-то тайные, кипящие. Очень трагические события внутри самой Русской Православной Церкви происходят, поскольку они скатываются на грань какой-то фундаменталистской организации, которая уже перестает иметь какие-то черты церковности и духовности. Это грозит очень серьезными последствиями в плане вырождения этой церковной структуры. Вселенский патриарх Варфоломей уже заявил о равной с Кремлем ответственности РПЦ за войну в Украине. Папа Римский Франциск призвал патриарха Кирилла не скатываться до уровня путинского алтарника, а украинские священники просят на всеправославном уровне привлечь предстоятеля РПЦ к Международному церковному трибуналу. Такой уже был в 1666 году, когда суд восточных патриархов осудил московского патриарха Никона, лишил его епископского сана и сослал в монастырь. Перед международным трибуналом, который будет действовать, никому не может быть иммунитета. И ни этот церковный сан, ни одежда, в которую они одеваются, не могут защитить тех людей, которые внесли свой вклад в войну. Церковники, которые помогали Путину развязывать и вести эту войну, фактически на одной ступени сейчас стоят. По церковным правилам их надо наказывать лишением сана, особенно тех, кто берет в руки оружие. И это просто предусмотрено универсальными канонами церкви, независимо от того, в каких странах они воплощаются. Признание вины за помощь в развязывании войны и поддержки доктрины русского мира от руководства РПЦ, как и возврата к христианским началам и оздоровления церкви ожидать в ближайшее время не приходится. Оправдание тяжелейших грехов, обман прихожан, обслуживание политической идеологии сделали русскую православную церковь структурой, не имеющей ничего общего с церковью и служением Богу. Патриарх Кирилл, засеявший зерна милитаризма на веренной ему православной ниве, является соучастником военных преступлений Владимира Путина. А РПЦ с подачи ее архиерея стала настоящим департаментом военной пропаганды, несущим религию вражды и ненависти, и все время разжигающим и подпитывающим костер войны. Ольга Михалюк. Специальный репортаж.